Добрый день, добрый вечер, доброе утро. Сегодня у меня гость Энтони. Энтони американец. Американец и говорит по-русски. И Точно. говорит очень, я не знаю, для меня это первый раз. Ага. Как это сказать, возможность, удовольствие встретиться с Энтони. Окей. Я должен сказать, если, I always say this in English, if you like my channel, please click on the bell for notifications and follow me on any of your favorite podcast services. Okay, Anthony, Ага. для чего? Почему ты? На ты, да, мы? Да. Да, Ты. ну, конечно. Почему ты говоришь по-русски? Почему я говорю по-русски? Да. Потому что я выучил русский язык. Русский язык очень богатый, очень красивый язык. А в Америке, на Западе, у нас есть такой стереотип, что русский язык очень сложный. Невозможно выучить русский язык. Если грамматика слишком сложная, никто не говорит по-русски в Америке. Это не факт, это на самом деле наоборот. Есть много людей, которые говорят по-русски в Америке. Да. И на самом деле русская грамматика не так сложна. На самом деле можно выучить русский без грамматики. Ну, можно изучать грамматику, но честно, я не помню раз, когда я открыл учебники и изучал русские грамматические правила. Я выучил русский, потому что я скачал несколько приложений, я встретил русских людей и говорил с ними, и я даже смотрел детские каналы на русском языке, я смотрел мультфильмы на русском языке. Я думаю, что это очень полезно изучать язык по мультфильмам и фильмам, но это должно быть понятно. Да. Но я согласен с тобой и не согласен. Давай. С чем ты не согласен? Да, я не согласен, потому что я думаю, что русский язык очень сложно. Сложно с точки зрения грамматики. Потому что я учил много языков. И я думаю, что славянские языки слишком сложно. Слишком есть много правил. Но я согласен с тобой, что не стоит сосредоточиться на грамматике. Да, и чтобы изучить, я начал изучать русский, когда у меня было 6-10 лет. И я решил изучать русский язык, потому что другие люди мне сказали, невозможно, потому что я изучал и китайский, и японский, и так далее. И в азиатские языки грамматика не очень сложная, очень прагматически, очень, я не хочу сказать просто, не очень сложно, как азиатские языки. И я решил попробовать. Но я должен сказать, больше я не люблю смотреть мультфильмы, но все равно я больше всего через чтение, через слушание я привык в языке. И я не очень, я иногда смотрю правила, да, потому что иногда есть на мой мозг, почему. Но я думаю, что если все времени, которое я использовал на изучение русского языка, изучение грамматики, может быть 3%. Ага, да, я согласен. 3%, да. Но насчет чему? Почему люди из Северной Америки, в Канаде должен чего привлекательность русского языка? Ну, я думаю, что русский язык, во-первых, это очень важный язык. Может быть, не так важно, может быть, русский не так важен в Америке, но, например, в Центральной Азии большинство людей говорят по-русски в Казахстане, в Узбекистане, Таджикистане.
в Армении тоже многие говорят по-русски, а в Украине, Беларуси, даже в Эстонии, на востоке части Эстонии, многие говорят по-русски. И я люблю путешествовать, я люблю встретиться с новыми людьми, я люблю общаться с людьми. И когда я бы хотел поехать в Россию, в Казахстан. На самом деле я путешествовал в Украину несколько месяцев назад, и знание русского языка, это действительно помогает в путешествии. Это позволит тебе познакомиться с большим количеством людьми. Конечно. И где ты были в Украине? Я был в Киеве и в Львове. И я изучал украинский, и поэтому, когда я был в Львове, я говорил по-украински. Но я думаю, что все в Львове говорят по-русски. Да, если... Это правда. Они понимают русский язык, но забавно, что они понимают тебя, но они отвечают на украинском языке. Почти всегда. Но знание русского языка, это помогает в изучении других славянских языках. Я чуть-чуть понял, когда они говорили по-украински, потому что я знаю русский. Да, конечно. И в Киеве, я был в Киеве, я был в Днепр. Все города. Днепр, ага, ничего себе, да. И я думаю, что привлекательность русского языка это... Русский – это огромная территория. Во время Советского Союза больше. Огромная территория, огромная история, огромная литература, огромное, как это сказать, мастерство в спорт, в искусство, много чего. Поэтому это великое богатство. И для меня это привлекательность. С точки зрения бизнеса, да, может быть меньше сегодня. Все хочет изучать китайский. Китайский, например, да. Или в Северной Америке, или в Канаде, французский, или в Соединенных Штатах. Испанский тоже. Окей. Но все равно, чем более мы изучаем русский, тем более мы чувствуем это привлекательность, это богатство. И поэтому я думаю, что это один из... Это стоит. Да, даже если никто не говорит на этом языке, даже если это бесполезный язык, изучение языка помогает нашему мозгу. Это, на самом деле, я читал онлайн и узнал, что изучение языка, это уменьшит, как сказать на русском, это может помочь тебя избавиться от Alzheimer's и всех этих болезней. Болезни старики. Да. Да. Это правда. Я думаю, что мы использовали более-менее похожие методы для изучения русского языка. Ты можешь сказать побольше конкретно, что ты делал? И когда ты был в России, или в Украине, или в Эстонии, как ты путешествовал для изучения? Более конкретно, каким образом я изучал русский? Да. Например, сначала я изучал самые популярные, самые более, распространенные слова, например, вода, дерево, дверь, И я написал пример. Я открываю дверь, я закрываю дверь. Но когда я уже знал 100 слов или 200, я начал читать короткие рассказы, короткий текст. Я использовал твой сайт, link,
О, хорошо. Да, Хорошо. линк. Я на самом деле до сих пор я использую линк для изучения греческого и немецкого. Да. Хорошо. Да, я всегда упоминаю твой сайт на своем канале. О, линк. Хорошо. Греческий интересно. Я не знаю, ты использовал наши мини-сказки, мини-истории? Yeah, mini stories, да? Да, да, но я думаю, по-гречески это очень здорово. Это, what was his name again? Я забыл. Очень хорошо по-гречески. Anyway, да, Да, похоже. Да. я смотрел онлайн несколько видео Стивена Крашена, и он Да, говорил, что да, есть очень отличный метод, называется TPRS. да. Я нашел канал, может быть, ты знаешь, Russian with Max. Я знаю. Да, и он преподает русский, Да. все ясно, он говорит ясно, медленно и понятно, и это действительно помогает, это действительно полезно. Вау, я помню, что после 9 месяцев я уже говорил чуть-чуть по-русски, я понял почти все видео, когда он говорил по-русски. Да. Да. Так что чтение и слушание, но это должно, я думаю, 70, чуть-чуть больше, 80% речь и что ты читаешь должно быть понятно. Да. И я думаю, что да. Когда есть незнакомое слово, написать, окей, underline, how do you say underline слово. Да. И после чтения можешь, изучать слово, повторить слово. Да. Но я думаю, что мы да, есть и несколько вопросов. И русский язык для меня это был открыл дверь на других славянских языки, чешский, украинский, польский. И это весь славянский мир, русский мир. Это очень интересно. Это большая часть истории. Да. Я изучал Romance languages, да, итальянский, испанский, или германский, или азиатский. Но славянский язык это очень полезно. Это интересный мир для меня. Да. И на самом деле всего 1000 год назад все славянские люди говорили на древнем языке, на древнем славянском языке. Где-то Не знаю. Может быть. Я не знаю. Я думаю, что были... Возможно, были или как бы, я забыл мой русский, потому что сейчас я изучаю другие. Может быть, дальше, да, но... Да, я думаю, что церковь имел важный роль на развиваться для развитие да. славянский, все славянские языки. Да. Польский. Но да, очень интересно. И музыка, и все. И путешествовать. Я был в России, я был в Украине, и очень, я имею удовольствие. Если ты можешь быть вместе с людьми в этой стране, и они принимают тебя, если ты можешь говорить по-русски. Если ты не говоришь, да, они будут дружественнее. Это не самое, это не то же самое. Поэтому... Да, русские, они очень удивлены, когда они слушают, американец говорит по-русски. Вау! Почему именно русский? Почему ты решил, почему не итальянский, почему не немецкий? Почему именно русский? Потому что все уже изучают немецкий и итальянский. Я хочу изучать русский. Это уникальный язык. Это по-другому. Это все в школе, например, в Америке, все учат французский, например. И я тоже изучал французский. Я говорю по-французски. Но я не хотел выучить другой
романский или латинский язык, например, итальянский. Романский, да. Да, я хотел что-то нового, что-то новое, например, русский, славянский язык. Вау. И почему в Северной Америке, в Канаде, в Америке, в США люди не учат русский? Во-первых, я думаю, что потому что есть такое ощущение, как мы все еще живем в холодной войне, и Россия или русский язык. Почему ты учишь русский язык? Почему русский? Я не знаю, может быть, есть такой стереотип, еще существует такой стереотип. 30 лет после Советского Союза это мало. 30 лет все еще существует такой стереотип, что русский, Россия. И да, потому что есть мало русскоговорящих людей в Америке и в Канаде. Есть, конечно, есть в Нью-Йорке, есть Брайтон-Бич, где много русскоговорящих людей. Но я думаю, что американцы и канадцы, они встречают больше всего французский язык и испанский язык, чем русский. Я думаю, что, к сожалению, один из... I forgot everything. Reasons. Один из... Почему? Я забыл. Неважно. Для нас в Канаде, в Америке, есть такое ощущение, что Россия немножко закрыта. Нелегко достать виза. Конечно, для них также. Но, например, японская культура, корейская культура, более далеко от нас, к русская культура, но очень легко дойти до Японии, работать в Японии, встретиться с людьми. И в России есть немного это ощущение. Может быть, в итоге Советского Союза или сегодняшней политической ситуации, но я думаю, что это очень сложнее, может быть, сложнее. Печально, потому что когда я был в России, они очень открытые люди. Очень открыто. Но есть такое ощущение. И я думаю, что в уровень между государствами есть такое настроение. Да. К сожалению, это существует. И поэтому русская литература не так популярная, как это должен быть. Да, и например, Россия закрыта для нас, и Америка и Канада закрыта для них. Например, нужно получить визу, чтобы поехать в Америку, чтобы поехать в Канаду. Так что это политика, которая мешает. Политика. Например, тоже, когда ты изучаешь русский, как ты относишься к президенту России? У меня нет мнений. Мне все равно. Я просто хочу выучить русский и говорить с русскими людьми. Я не хочу говорить о политике. Но мы должны надеяться на лучшее. Да. И я думаю, что если, например, на русская музыка, традиционная музыка мы знаем, да, балалайка, но может существовать русский поп. Я ничего не знаю. Немецкий поп, корейский поп, мы знаем. Но русский поп, русский рэпер, я ничего не знаю. Все равно я для рэпера никакого... Даже в Америке ты не знаешь. Но для молодых людей, которые знают корейский поп-звезд, да, русский ничего мы не знаем. So, мы должны надеяться на лучшее время. Да, и изучение языка это как открывает наш мозг. Сейчас я уважаю русских, я уважаю Россию, я люблю Россию.
раньше я думал, окей, все в России живут, все бедные, там много, все обманывают, например, scammers, мошенники, Да. но это неправда. И есть стереотипы, например, есть стереотипы о Китае, о Италии, но когда ты изучаешь язык, ты понимаешь, что большинство стереотипов неверны. Но в Канаде мы знаем, что русские очень хорошо играют в хоккей. Хоккей, да, ну да. Да, мы любим игроков Мгм. из России. У нас в Ванкувере есть один игрок Игроков, нет, из России игрок, может быть. и Мгм. еще один из Беларуси. Anyway, очень интересно было. Спасибо большое. Спасибо тебе, Стив. Я хочу улучшить мой уровень по-русски, потому что я забыл. Сейчас я и занимаюсь другими языками. Ничего страшного, ты хорошо говоришь по-русски. Окей, спасибо. Спасибо. И С удовольствием. До встречи. до встречи.